Иван Золо, 20 лет, не может ни понять, что происходит. Ребята, всем привет. К глубочайшему сожалению, вынужден сказать, что мероприятие в городе Сочи не состоится по причине лжеминирования на нашей площадке. Вот вроде бы отмена его собственного концерта в культурном городе-курорте Сочи. Его отменили из-за ложного минирования здания, из-за чего он сказал, что могут вернуть деньги за отмененный концерт. Но, ребята, знаете, в чем прикол? Подростки, которые это все узнали, устроили массовый пи***ж в Сочи. Что было дальше, смотри в моем ролике. Кстати, привет, меня зовут Никита Ронда, и в этом ролике мы разберем про фрика и трэша Ивана Золо. В прошлом ролике я разбирал Джонни Сомали, а сегодня мы будем разбирать Ивана Золо и какой он трэш творил в соцсетях, и его массовые отмены концертов. Иван Золо начал свою карьеру еще в 2020 году, а запопуляризовался, как только стал популярен ТикТок, а именно в 2021 году. Его все ненавидели и до этого, и сейчас. Его ненавидели из-за хреновых танцев, которые он танцевал. Из-за того, что он лох. Ну а если серьезно, он просто корчил рожицы на свою камеру айфона. Я сейчас вам покажу некоторые подборки его танцев. Вот скажите, где не кринжово? Ответ – нигде, потому что он танцует как будто начинающий ребенок. Ведет себя так, потому что на одном из интервью он сказал, что у него есть одна психическая болезнь, поэтому он странно себя так ведет. А также у Ивана Золо, помимо тиктоковской и стримерской карьеры на Твиче, у него строгая обучаемость в колледже, на которую он тратит всю свою жизнь. Понятно, что учеба это главное, и у него и также есть спортивная секция. А именно 100 дней просишки в туалете. А теперь давайте я вам объясню, что происходит на его концертах. Он совсем недавно, в году 23-м, 24-м или в каком-то еще году, начал свою еще и музыкальную карьеру. Под звуки пердежа. Шутка. Он поет, в принципе, почти нормальные песни, в которых он там пишет под автотюн и поет, в принципе, вот так. К сожалению, я не хочу вам показывать этот трек, потому что могут кинуть авторские права. И вот из-за его популярности треков он начал организовывать концерты, на которые приходит большинство людей. Ну а почему у него такие вот провалы с концертами? Сейчас все объясню. Это не подкаст, в котором я говорю что-то там про Ивана Золо, который вы можете послушать где-то там на музыкальных сервисах. Нет. Я сейчас вам объясню, почему его концерты начали отменять. Его концерты начали отменять из-за ложного минирования в зданиях. Как сообщает сам 20-летний фрик интернета, его хейтеры вечно шутят над ним и делают так, что якобы заминировали здание и подставляют самого Ивана. Например, как он сам говорил, однажды его подставили с ложным минированием школы, поскольку это была шутка, за которую придется отвечать с 14 лет. Иван Золо много раз жаловался в полицию, и ему приходилось иметь с этим делом. Его несколько раз наказывали и так далее. Например, самый главный скандал звучал так. Источник Яндекс.Дзен. В 2021-м Золочевский угодил в скандал после сообщения о минировании станции метро в Петербурге и Нижнем Новгороде. Письмо об этом его имени пришло тогда на почту МЧС. Здравствуйте, я популярный тиктокер Иван Золочевский. Я решил проверить способности правоохранительных органов нашей страны. Заложил по правилам Ютуба, я не могу показать вам данный материал. Полную версию я вам загружу в свой ТГ-канал. Ссылку на него я оставлю в описании и в шапке канала. Никакой взрывчатки при проверке не нашли, а сам Золо позже заверил, что письмо спасателям не отправлял. Все происходящее просто идиотский пранк. И как он говорил, меня просто подставляют злоумышленники. Моей маме звонят, говорят, что я там где-то заминировал то-то, но на самом деле я этого не делал. А вчера в Ленинграде это произошло. Хотя меня вообще там нет. Мы пошли в полицию, написали заявление, не помню, что дальше, я думаю, это какие-то завистники или пидцы.
или еще кто-то там. Потом он отправлял письмо, что он якобы... Хотя он этого не делал. А злоумышленники опять же взялись за дело. И в дело пошел... Не буду говорить какой, потому что это ролик не про оружие, а про Ивана Золу. Ну а теперь мы поговорим про отмену его концертов. В 2023-м Зола рассказывал подписчикам, что он учится в колледже. Я это вначале говорил. И он одновременно занимается и тикток, и музыкой, и учебой, и тренировкой. Ему вставать приходится в 6:30, чтобы к 7 успеть на электричку. Я вам больше скажу, у него учеба в колледже в среднем идет от 9 и заканчивается до 14:00, а тренировка с 16 до 18. В 20 записывает свои видосы. Ну а где-то там еще после 20 отбой. Ну а теперь мы поговорим про его отмену концертов в этом году, в год змеи. Его отмены концертов послужили тоже злоумышленники, которые говорили про якобы взрывы ложные и так далее. В 2025-м, в этом году, он отправился в большой концертный тур. Первым в его списке из 12 городов был Томск, а последним Череповец. Он также делал концерты на Дальнем Востоке, в том числе и в Южно-Сахалинске и Благовещенске. В Сочи из-за отмены концерта, из-за якобы ложного минирования, Сочи устроили бунт, кидались бутылками энергетиков и дрались, что дело пришлось взяться полицией. А в Кемерове из-за отмены концерта дошло даже до полной ярости. Они лопнули дверь, кидались трусами и контрацептитами, а подростки хором орали матом. На случившееся отреагировала глава Лиги безопасного интернета Екатерина Мизулина. Концерт Зола она назвала очередной безответственной вечеринкой, на которую билетов продали больше, чем было мест в зале. В итоге случилась давка, разбилась стеклянная дверь. На стекло упали подростки, которые получили травмы. Как пишут, на концерт пришли люди с электрошокерами и заточками. Некоторые кидались банками с энергетиками. Итоги ролика. Иван Зола – реальный фрик. Из-за его отмены концертов и из-за его хейтеров он также расстраивает своих подписчиков, которых, почти у него мало. Он устраивает такие вот беспорядки из-за его отмены. Еще раз повторю. Вот такие вот бунты могут устроить большой скандал и митинг. Это реальное издевательство и мешание всему общему порядку. Спасибо, ребята, за тем, кто посмотрел этот ролик. Поставьте лайк, подпишитесь на мой канал и нажмите на колокольчик, чтобы не пропускать мои следующие видео.